Всем привет! В этом видео мы рассмотрим 5 самых эффективных народных рецептов от кашля. Ставьте лайк, так вы помогаете развитию канала. Приятного просмотра! Куркуму используют не только хозяйки на кухне, но и применяют для лечения кашля. Эту специю можно купить в любом продуктовом магазине. Для изготовления лекарства необходимо довести до кипения 1 стакан молока, добавив в него 1 чайную ложку куркумы. Самое оптимальное время приема этого горячего напитка – вечер. Молоко с куркумой отлично согревает весь организм и оказывает противовоспалительное действие. Инжир успешно зарекомендовал себя в борьбе с кашлем. Он применяется для лечения даже затяжного вида кашля. Для приготовления целительного напитка возьмите 5 плодов и поместите в небольшую кастрюлю. Добавьте пол-литра кипяченого молока. Затем уберите кастрюлю в теплое место. Можно укутать ее одеялом. Когда напиток немного остынет, разомните плоды вилкой. Это средство хорошо себя зарекомендовало при заболеваниях горла и особенно при ангинах. Кроме того, молоко с инжиром эффективно используется при лечении пневмонии. Базилик относится к природным антибактериальным средствам. При кашле он упрощает процесс дыхания и очищает бронхи от мокроты. Возьмите листья базилика, можно использовать сухие. Положите их в термос. Налейте туда стакан горячей, но не кипящей воды. Закройте термос и дайте чаю завариться. Пить напиток рекомендуется по полстакана после еды. Черная редька с медом издавна считается одним из лучших средств от кашля. Это средство эффективно повышает иммунитет. Возьмите большую редьку, срежьте верхушку и вырежьте мякоть до середины. Должен получиться своеобразный горшочек. В полученную лунку добавьте мед и закройте срезанной верхушкой. Через 6 часов лекарство готово к употреблению. Применять его рекомендуется по чайной ложке 3 раза в день. Настой на основе семян аниса помогает как при сухом, так и при влажном кашле. Для приготовления средства в эмалированную кастрюлю налейте 1 стакан кипятка. Добавьте туда 50 грамм семян аниса. Доведите до кипения и поварите в течение 15 минут. Когда отвар достигнет комнатной температуры, процедите его через мелкое сито. В полученную смесь положите 2 столовые ложки жидкого меда. Употреблять следует по 50 грамм перед употреблением пищи. Напишите в комментариях, какой из рецептов помог именно вам. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. До встречи в следующем ролике.